Утро. Сегодня утро, но самую малость немножко солнечное. Я вам сейчас чуть-чуть его покажу. Птички поют, куры волнуются, все хотят есть. Петух уже 2 раза на кухню приходил. Ну, пойду их кормить, немножко вам их поснимаю, давно не показывала. Куча возмущений мне давай. Сейчас дам. Ведет меня, куда я должна идти, чтобы его покормить. Иду, Петя, я тебя просто снимаю. Ты у нас кинозвезда. Звезда Ютуба. Ты как, Петр Иванович? Ну, проходи. Вот где жили маленькие. Сейчас здесь у них такая, хотел сказать, комнатка. Яйца нести, зола. Не любят в ней купаться. Перепелки. Никому еще воду не менял. Сейчас воду поменяю. Это детишки подрастают. Давно я вам их не снимала. Уже маленькие курятки такие. Скоро ко всем будем выпускать. Пока здесь. Вот траву им сюда приношу. Бардак, конечно, везде хочу поснимать, потому что на днях думаю, что надо здесь как-то что-то изменить. В особенности вот тут. Надоело мне это городули все непонятные. А вот это вот готовлю место для фазанов. Маленьких всех сюда выпущу. Будут здесь жить у нас. Яйцо, смотрю, одно снесли. Сегодня что-то нет еще пока яиц. Но я и брать. В общем, здесь вот такая обстановочка. В Багдаде все спокойно. Так перебрехивается слегка и бегает с угла на угол. Хочу предпринять очередную попытку разжечь костер. Ну, не знаю, что из этого выйдет, но попробую я сегодня это точно. Сейчас камеру пристрою. Если получится. Вот. Попробуем. Буду с розжигом делать. Все это, конечно, неправильно, но мне уже так надоело, что я примусь это делать с розжигом. Экзамены сданы. Можно пользоваться такими вещами. Со всех сторон напихаю, потому что делать по правилам я уже устал, ничего не выходит. Знаю, что сейчас будет куча людей, которые скажут, что так нельзя, надо по-другому. Ну, что поделаешь, мы будем как нельзя. По-другому не выходит.
скажу вам, и с розжиком не сильно торопится гореть. «127-я попытка за один день. Какой-то кошмар. Раннее утро. Нет 7 часов. Наконец-то мы увидели голубое небо. Без облаков. Без облаков. Всем хорошего субботнего дня. Вот это лепит солнце. 7 часов. Вру, без 15:07. Ну, очень хочется кофе. Очень. Какой день солнечный, с ума сойти. Проехали половину дороги. Сейчас проезжаем вот здесь школа. Будет вдалеке очень хорошая школа. У них есть свой бассейн. Вот она. Огромная. Я была там, мне она вообще очень нравится, эта школа. Через 300 метров мы повернем направо и выедем к Чкаловскому, к Звездному городку. Он будет правее через дорогу. Это вам вот немножко покажу дороги Подмосковья, наш Щелковский район. Вот здесь вот в детстве с левой стороны забор вот кирпичный. Въезд в школу, когда я первый раз в жизни, мы учились в 4 классе, столкнулась с ситуацией, когда я увидела детей, которые растут без родителей. Мы приехали, наверное, 3 класс. Мы поставили сказку «Маленький Мук» и показывали детям вот в этом школе-интернат. Это школа-интернат. Очень печальное было зрелище. Надеюсь, сейчас дети там не так живут. Но тогда меня это очень потрясло. Первый раз в жизни мы столкнулись, увидев, как мы живем дома и как живут другие дети. Я никогда об этом не задумывалась. Было очень грустно на душе. Мы все ехали, обсуждали это взахлеб. И мне кажется, в тот день мы, наверное, стали немного взрослее. Когда увидели, ну вот, наверное, чужую беду. Когда ты это видишь и понимаешь, как кому-то живется плохо. Поэтому, когда вам бывает грустно и вы чем-то недовольны, всегда думайте, а кому-то гораздо тяжелее. Стремиться надо к лучшему, но никогда не забывать, что другие люди могут жить очень трудно. И если есть возможность, всегда надо чем-то помогать. Ну, хоть чем-то. Маленькая помощь, она очень дорога, потому что люди, которые мало что видели и имеют, умеют радоваться малому.
мы в детстве не имели такого обилия игрушек, как имеют наши дети. Я это не упрекаю и не говорю, что это плохо. Это здорово. Но одновременно, ты понимаешь, вот Звездный городок, поправлюсь, с правой стороны и налево. Ой-ой-ой, что же такое? Что же такое? Нам надо успеть на этот светофор. Нам очень надо успеть на этот светофор. А тут пробочки. Вот. И я сбилась немножко с темы, ушла в сторону. Так вот, мы имели меньше игрушек. Здорово, что наши дети имеют много игрушек. Но они не умеют так радоваться ерунде какой-нибудь, как умели радоваться мы. Как же мы умели радоваться? Любая купленная игрушка – это было событие. Их берегли, к ним относились по-другому. Я не хочу всех равнять под одну гребенку, но многие дети сейчас не умеют радоваться. И виноваты в этом, кстати говоря, не они, а родители. Потому что все равно нужно дозированно делать какие-то радостные вещи для детей, чтобы они умели понимать, что такое здорово, а что не очень. Вот, пожалуйста, продаются участки. 10 соток, ИЖС. 700 тысяч в Подмосковье, это рядом здесь совсем. Рядом Звездный городок. Я думаю, это неплохая цена. Но это ввиду того, что прошла пандемия, кризис, и у людей просто с деньгами стало гораздо сложнее. Ну, прикольная вещь. Ну вот, собственно, пока мы едем в пробках, снимать особо нечего, а потом я вам что-нибудь еще поснимаю, вот, и будет вам, наверное, интересно, я надеюсь. Анискино. Тоже все наше Подмосковье. Какая красота. Сейчас мы покажем вам в окно. Небо какое красивое сегодня. Я даже не знаю, перистыми, наверное, это все-таки называется облаками. Ну и пробки. Субботний день, тепло, народ поехал на шашлыки. Ну, кто куда поехал на самом деле. Кто-то на шашлыки, кто-то не на шашлыки. Кто-то по делам, кто-то по безделью. Но в любом случае жизнь продолжается. Какое красивое небо. Дубль 2 опять той же дорогой. Что-то нас сегодня колбасит. И мы захотели проехаться туда еще один раз. Ну, правда, не по своей воле, скажем, а волею судеб. Вот мы туда едем. Совершенно неинтересные для вас дела, это как бы наше личное, для чего мы едем. Просто нам прикольно, когда 2 раза одной и той же дорогой, а вот почему-то нас ведут. Вот такая погода на улице. Едем. По-прежнему пробки. Вот поселок Чкаловский закончился. Начинается просто дорога. Мы едем дальше. Просто захотели показать вам красивое небо впереди. Какие облака. Небо с утра было голубым и безоблачным. А сейчас оно облачное, и жизнь такая же. То безоблачная, то с облаками. Но все равно будьте в хорошем настроении. Храм красивый. И небо красивое, и храм красивый. А мы теперь уезжаем. Рождество Богородицы храм? О, да. О. Храм Рождества Богородицы. А у нас зеленый светофор. Мы уже не можем его снимать. Жалко. Правда, как-то на нас зеленый светофор пока не отражается никоим образом. Красиво здесь. Нереальный пейзаж, да? Так красиво, как будто это картинка какая-то. Вообще в этом году небо просто, вот я, может быть, раньше так не замечала, да, ватные облака. Они как будто нарисованы, анимация. Очень красиво. Доброе утро.
Обычное летнее утро, воскресное. Все еще спят. И себе нашла занятие. Все накормлены. Пойду попробую разожгу костер. Все-таки мне это уже надоело. Трава уже выгорела под ним. Ну что делать? Будем пробовать. Какая красота. Свершилось. Уже чуть-чуть пожгла. Ну так жалко траву. Трава просто выгорела под ними. Эти дожди постоянные. Вообще очень много дел. Тяжело все успевать. Ну, пытаюсь. Погода очень сегодня меняется. То солнце, то пасмурно. Но у меня зато горит костер. Наконец-то. Наконец-то. Вот уже сколько осталось. Ну, вы же понимаете, я еще притащу оттуда. Мне надо полоть эту картошку. Мне надо косить траву. Мамочка, сколько надо. Ну и хорошо, что есть дела. Это здорово. Прошло немного времени. И вот что осталось. Но очень мне жалко выжженную траву. Прям очень. Это я виновата, конечно. Вот абрикос царский. Подцвел и все бросил. Нет ничего на нем. Ну вот. Чистота. Буду потихоньку вот за это приниматься. Как это все делать, не представляю. Но как-то надо. Иду наводить красоту. Пора уже сделать брови поприличнее. А то я как-то распустилась. Берусь за себя. Добрый день. Сижу на воронке. Жду Дашу. Она пошла просить сумку, встречается с кем-то из знакомых. А я ее поджидаю. Что-то я опять давно так не сидела без дела, просто так. Все время куда-то бегу. Столько дел сегодня переделал. Ну и для себя тоже хорошо сделать все бровки. И весьма довольна. Наверное, женщине все равно необходимо периодически это делать. Не знаю, как вам. Мне кажется, это интересное дело. Вот так жизнь идет своим чередом. Вчера весь день шашлыки, друзья, гости, и все равно между этим успевались какие-то дела делаться. Сегодня спокойно выходной. Так вот, как ты живешь? Такое доброе утро. Пожалуйста. Пришел, брови у него прям дыбом. Не видно, жалко на видео. Такой. Ух ты, Господи. И вот вторая красавица. Такой кайфец тут. Тут еще один спал, смотался. Вот тут сонное царство. А собака рядом, ей по барабану. Ну, на здоровье. Да на здоровье. У меня это царевич или царевна? Это он. Это царевич. Плевать он хотел, но вообще тут удивлен, что только возле него стоят, и что вообще вам надо. Видите, как коты живут замечательно. Иногда себя хочется почувствовать котом. Ну, еще один примчался. Вот он спал в машине. Короче, тут, я смотрю, они дивно живут.
Накормлены, напоены, нос у них в табаке. Ничего себе картинка, да? Ко мне идет. Угу. Ну, понимаете, что вряд ли что-то получше, поэтому неинтересно. Неинтересно. Ну, ладно, собственно, вот вам. Показала кошачье собачье царство. Это вам для позитива. Это из серии снова здравствуйте. Опять березовые сережки, от которых спасения нет, так и прет их сюда. Караул. Просто караул. А пепин, он только цветет и отваливается. Нет никаких плодов. Я не умею за ним ухаживать, не знаю, что с ним делать. Как так. Качель даже не убирала, просто сложила. Ну, вот здесь, как обещала, немножко разгребла, потому что ужас. Сколько здесь хранилось добра. 3 тачки вывезла. Ну, стало поприличнее. Тут вот разровняла, но они все равно копают постоянно. Тут ничего не поделаешь. Это не называется бардак. Но это я приготовила, я уже говорила, фазанов. Жду, когда потеплеет, чтобы перевести. Ну, так как-то так вот здесь. Дождь только что очень сильный прошел.